Так, друзья, всем привет. Меня зовут Беликян Руслан, я из города Ростова-на-Дону, а сейчас я нахожусь в солнечной Калифорнии. И по прибытию в Калифорнию мы с женой всегда думали над тем, что бы пожрать. Что бы пожрать такого прикольного, потому что когда мы были в Ростове, мы частенько баловали себя какими-то блюдами из каких-то там доставок. Это могли быть там какая-нибудь шаурма. Ну, короче, если надо, скажем так, дешево, но убийственно пожрать, ну, это какая-то, понятное дело, шаурма там или пицца. Если мы хотели там какого-то лухари, мы заказывали роллы. Если мы хотели супер лухари, мы заказывали какие-то там дорогие роллы. Вот. По прибытию сюда мы не понимали, что вообще жрать, потому что здесь шаурмы нет, роллы, если есть, то они какие-то убер дорогие. В общем, что с этим делать, в принципе, непонятно. Вот. Я предположил, что у многих людей, которые приезжают в Америку, они могут столкнуться с точно такой же проблемой, и именно поэтому, ну, я, собственно, и хочу записывать вот такой контент, где я буду рассказывать о доставках, сколько это стоит, как быстро доставляют, какая еда на вкус, насколько она привычна для нашего российского, скажем так, понимания, для нашего СНГшного менталитета. Вот, и так далее, и так далее, и так далее. Исходя из ролика, вы уже можете понять, что рубрика будет называться «Шо покушать». И исходя из также из названия ролика, вы можете понять, что сегодня будет обзор на доставку Taco Bell. Taco Bell, на мой взгляд, это один из самых крупных вообще франчайзи в Соединенных Штатах Америки. Здесь я вижу, я сейчас работаю на доставке, я очень часто вижу здесь, наверное, возле каждого Макдональдса в конкуренции стоит Taco Bell. Я не смотрел их отчетность, там какую-нибудь годовую, по бухгалтерии, но мне кажется, что они идут вот прям ровень в ровень. Вот. Поэтому очень знаменитая доставка, исходя из названия того, что она Taco Bell, можно будет догадаться, что это мексиканская кухня. Вообще, на самом деле, мексиканская кухня для американцев, она, наверное, плюс-минус вот такая же, знаете, как для типичного россиянина кавказская кухня. Я работаю на доставке и очень часто вижу, как кто-то, как вообще всегда американцы, они позволяют себе полакомиться какими-то там бурритосами, такосами и вот всякими еже с ними. Вот. А я еще ни разу не пробовал. Прикиньте, я тут 5 месяцев, почти полгода я тут живу, еще ни разу я не пробовал ни тако, ни какие-то буррито. Буррито пробовал, но в Чипотле. Вот, короче, сегодня Taco Bell. Для удобства у меня есть второй телефон. Вот здесь я буду подснимать, чтобы было лучше видно еду, ее начинку, и буду передавать свои вкусовые ощущения и какие-то внутренносиковые ощущения от запаха тоже. Вот. Как выглядит доставка? Я себе заказал 8 или 9 позиций. 10 айтемов, 10 айтемов. Вот так вот это выглядит. Вот такие 2 пакета бумажных. И я себе еще заказал тупорылый напиток. Почему тупорылый? Потому что он в фризе. Короче, это как фруктовый лед. Я не знаю, как можно есть соленую, там, жирную пищу и без нормального запивона. Я не знаю. Но будем сегодня все пробовать. Все по порядку. Все. Короче, погнали. Да, кстати, не погнали. Тут не указано. Но получается у меня 10 айтемов. Вместе с типсами, вместе с таксами, с налогами, короче, вместе со всеми пирогами вышло $55. Вот за $55 вот таких вот 2 пакета и плюс вот этот ублюданский напиток. Все, короче, по порядку начинаем. Так, короче, первое блюдо у нас будет софт тако. Мягкий тако. Вообще, что такое тако? Давайте, быстренько объясню. Это, такой аналог, наверное, микрошаурмы. С каким-то условным мясом, с какими-то условными овощами, соусами. Но единственное, что завернуто это все в лепешку не мучную, привычную нам, не в лаваш, а в кукурузную лепешку. И, кстати, честно говоря, кукурузная лепешка особо у меня доверия не вызывает. Вот так вот, только что я это достал. Вот так вот это выглядит. На второй телефон будет сейчас подсъемочка. Не могу сказать, что это хоть как-то аккуратно выглядит, но, в принципе, если это вот так вот поднять, отлепить. Вот такая херобора. Внутри что у нас есть? Внутри я вижу какой-то фаршик. Я думаю, говяжий. Вот. Я вижу капустку типа какая-то, я не знаю, типа салат айсберг или что-то типа того. Я вижу сыр, соусы, и вот эта лепешка.
У тебя зимняя резина на щепючке или на лепешке? Пробуем. Блин, а вы знаете, это очень неплохо. Я, честно говоря, рассчитывал, что это будет прям говно. Извиняюсь. Давайте передам ощущения. Короче, фаршик, вероятнее всего, говяжий. С таким сбалансированным уровнем специй. То есть он в меру солененький, в меру такой остренький, перченый. Ну, в целом это нарядно. Сыр чувствуется. Извиняюсь, фарш надо повыковыривать. Сыр чувствуется и придает такую определенную плямкательность этому блюду. Ну, то есть становится как-то, знаете, пообалакивающее это блюдо во рту. И лучше вкусы распределяются. Вот. Капустка вот эта, салат айсберг. Ну, я думаю, она предназначена там не для каких-то вкусовых ощущений, а исключительно для того, чтобы, ну, как-то, знаете, освежить этот продукт. И в целом капустка там со своей задачей справляется. Вот. Соус. Блин, ну так я его особо не понял, но какой-то вот он майонезно-сырный, вот какой-то вот такой вот соус. Вот. Что порадовало. Лепешка вообще не отдает кукурузой. Она вполне себе, да. Даже сказал, она, наверное, безвкусная. Но текстура у нее вот такая вот, какая-то, вот знаете, лавашно-кукурузная, вот такая вот, тянучая немножко. Очень даже да. Фарш. Честно говоря, я думал, фарш будет прям такая дешевая говядина, от которой будет прям вот коровой вонять. Но нет. Нет, абсолютно нет. Очень нарядно, очень вкусно. Блин, я еще, честно говоря, голодный. Я последний раз хавал, наверное, часов там 5-6 назад. И говорят, что голод — это лучшая приправа. Но... Стоп, это был не софт тако, это был, наверное, Doritos Locos Tacos, который стоил, если я не ошибаюсь, $3.50. Ну, в целом, Doritos Locos Tacos pretty good. Потом доем. И в стороночку откладем. Итак, следующий у нас идет Taco Supreme. Обратите внимание, здесь уже такая вот, я не знаю, сейчас в микрофон. Уже такая хрустящая история. На вкус, вернее на запах, уже прям это кукурузная история. Вот так это выглядит. Не знаю, я надеюсь, что на камеру сейчас все видно. Как бы тебя так поднять. Не все это, конечно, очень аккуратно. Мне просто еще и ломается. Она просто, посмотрите, треснула. Эта чипсина просто треснула. Это не совсем круто. Но что мы видим внутри? Внутри мы видим, да, наверное, точно такая же текстура. Просто вот эта лепешка, она... Ну вот прям я могу ее на микрофон взять. Ничего, она не хрустит. Но вот такая история. Пробуем. Что я могу сказать про этот Taco Supreme? Честно говоря, черт его знает. Они, короче, ни хера не подписаны. И тут, смотрите, вот обратите внимание, на этой камере я сейчас покажу. Вот тут написано Doritos Locos Tacos. Вот тут написано просто тако. Вот тут написано Taco Supreme. И тут Special. Что это такое? Я, честно, не знаю, но, вероятнее всего, это какой-то Taco Crunch. Хера они их не подписывают, я, честно говоря, не понимаю. Ну, потому что вот так вот, если в компанию заказать пожрать, хер его знает, кому что давать. Кто в лес, блядь, кто по дрова. Ну, как-то это непрофессионально, честно говоря, на мой взгляд. Что я о нем могу сказать? Да плюс-минус, наверное, это, ну, как и тот тако. Вот, единственное, что здесь прям уже идет, ну, прям не херово такая кукурузная лепешка. Там, если она практически не чувствовалась, то тут прям вкус кукурузы. Кто знает, тот знает. Ой, извиняюсь. Своих кривых зубов. Все, это пока достанешь. Кто знает, в России продаются чипсы. Такие, типа, для начос. Вот просто они кукурузные. Они без специй, без ничего. Я как-то купил себе пачку, она стоит рублей 200. Но при этом они безвкусные. Там под них нужно соусы, я так понимаю, каким-то сыром там плавленным обливать, и тогда будет интересно.
Вот такая вот лепешка с ярко выраженным кукурузным вкусом. Точно такое же мясо, какой-то сыр, салат, соус. Короче, ничего прям сверхинтересного. Я бы даже сказал, оно не вкуснее, не хуже по вкусу. Оно просто другое. И попробовать это, ну, честно говоря, стоит. Да. Кстати, фризи, ну, я не знаю, вот так это выглядит. Ммм. Ммм. Ау-ау-ау! Это очень вкусно. Короче, у меня вот тут внизу, получается, подрастаяла вся эта фризи жижа. Я попробовал сам напиток. Ёб твою мать. Это очень вкусно. Какая-то это ягодная история. Берри что-то там. Wild Berry или что-то такое. Озон, может быть. Но это прям очень насыщенная такая ягодная история. Это газировка со льдом. Все это дело перемешано в таких специальных перемешивательных историях. Оно там работает. Пчела, я не знаю, тут летает на лимона, сейчас меня погрызет. Но это очень ягодно, и это очень вкусно. Это невероятно насыщенный вкус. Прям балдеж. Блин, 10 из 10. Теперь я понимаю, почему это все покупают с доставкой. Так, все, это откладываем. И следующий лот. Следующий лот. Опять какой-то тако. Какой? Вот знает какой. Ну вот так вот оно было закрыто, так что я могу предположить чисто гипотетически, что это Doritos Locos Tacos. Первый был, короче, софт тако. Второй, я так понимаю, просто кранч тако, то есть хрустящий. Первый, то есть софт мягкий. Второй кранч хрустящий. А это вот какой-то Doritos Locos Tacos. Да, вероятнее всего, это уже идет какой-то, ну, поблатнее. Он стоит в районе, там, что-то $4. Давайте еще раз. Первый тако стоит, по-моему, там 2,50. Мягкий, просто мягкий. Я потом сейчас в рублях покажу. Первый тако идет там 2,50, второй там около идет что-то 2,70 хрустящий. Я бы переплатил, ну, чтобы попробовать. Вообще ничего страшного, это интересно на вкус. Вот это тоже идет типа поблатнее. Он уже там не 2,50, не 2,70, он уже идет $3,50. И посмотрите, он уже идет вот в такой упаковочке. Вот так вот все это выглядит. В какой-то картоночке. Почему, кстати, тот тако, блядь, не был у меня в картоночке, и он сломался, весь рассыпался. Но, я думаю, начинка здесь точно такая же. Ну, вот так вот, если открыть, то тут, ну, также капуста, сыр, фарш и соус. Но, обратите внимание на эту лепешку. Эта лепешка уже выглядит гораздо интереснее. Она должна быть, я так понимаю, кранч. Вот здесь сверху она твердая. Но внизу, из-за того, что она в картонке находилась, ну, при высокой температуре, она подразмякла. Короче, не знаю, что базарить, давай пробовать. Это очень интересно. Объясню почему. Третий тако не вкуснее. Он просто другой. Обратите внимание, вот эта кукурузная лепешка, она уже, ну, не просто лепешка. Если вот так поделаю, то вот на моем пальце остаются специи. То есть это вот эта лепешка, она мало того, что хрустящая, такая поджаренная, она еще и со специями. То есть ее можно, в принципе, жрать как чипсы. С каким-нибудь там пенным, прохладительным. Так вот, ну, плюс-минус на вкус, наверное, то же самое. Сыр, какой-то вот салатик, освежающее, плямкательно, соусно, говядисно, но без утрированности, без какого-то вкуса коровы. На самом деле очень вкусно, хорошо прям. То есть я вообще не ожидал от Taco Bell, что он мне хоть на чуть-чуть понравится. Мы его с женой всегда обходили стороной, ну типа там мексиканская кухня. Мы когда были в Мексике, нам она не очень зашла. Здесь очень хорошо, прям рекомендацион, да. Если я не ошибаюсь, я такосы больше не заказывал. Но еще будут различные там кисадильи, всякие картошки фри и так далее и тому подобное. А это я уберу, пожалуй, и да, потом очень даже можно дожрать. Следующий лот. Я не знаю, что это вообще такое.
Bean Five Layer. Даже не знаю, как это переводится. Я тупой, честно говоря, даже пытаться не буду. Открываем, смотрим, что это. Это какая-то маленькая шаурма. Какая-то маленькая шаурма. Такая же кукурузная лепешка. Через нее пронюхать не могу, что там происходит внутри, но я так предполагаю, что можно будет вот так вот все это дело вот тут распрямить. Вот так вот. И здесь вот так на камеру показать. Я ее сейчас сломаю. Я тебя сломаю. Очень она нехотя, честно говоря, рвется. Чувствую, как там все внутри рвется. А вот этот лаваш, то ли много слоев, то ли он какой-то сам по себе, вот эта лепешка. Так, что мы видим? Ну, это такая же говяжья история. С каким-то сырным соусом. Какая-то, я извиняюсь за вот этот вид, но... Давайте я вот эту прям возьму и вот так вот. Но она прям склеена. Тут какой-то сливочный типа то ли сыр внутри, то ли какой-то это сливочный соус, то ли просто майонез, я не понимаю. Но по консистенции не похоже на майонез, похоже вот на какую-то вот сливочную все-таки историю. Также фарш, но в этот раз без зеленушки пробуем. Есть такая категория блюд, я вот жене своей говорю, они называются плямкательные. Что такое плямкательные? Это блюда, которые вот их прям ешь, и они прям полностью обволакивают твой рот и более насыщенно передают вот эту гамму вкусовых каких-то ощущений, эмоций. В общем, они круче прилипают к рецепторам, вот как по мне. И это блюдо просто невероятно плямкательное. Что я в нем почувствовал? Мяско, какой-то фарш, сыр, просто сыр. Какой-то соус, условный ранч, что-то вот такое сырно-майонезное тоже. Но здесь есть, я, честно говоря, так и не понял. Или это сливочный такой вот плавленый сыр. Я думаю, что это какой-то вот сливочный плавленый сыр. И получается вот такая консистенция невероятно вязкая, плямкательная. Сырно-мясная, сливочная. Вот такая вот. И все это в безвкусной лепешке. На вкус получается очень прям хорошо. Прям очень хорошо. Я это точно так же заверну, доем и к следующему блюду. Следующее блюдо. Я так предполагаю, что это quesadilla. Давайте я вот так вот. Вот так сейчас порву. Честно говоря, я quesadilью уже пробовал. У меня друзья были в Taco Bell. Купили себе по несколько quesadillей, хавали. Вот, и предложили мне, угостили. Вот такая лепешка. Такая вот она. Ну, слегка поджаренная. Слушайте, она как будто не кукурузная, а мучная. Не могу передать, как это. Чем-то даже, наверное, похоже на какую-то вот самсу или что-то типа того. Ну, выглядит хорошо, пахнет хорошо, делаем кусь. Ребята, дайте я это порву, чтобы вы посмотрели, как это внутри. Как бы так и аккуратно. Сходить бы за ножичком, но я невероятно ленивый, поэтому не буду я этого делать. Вот так, если поднять, что мы видим внутри? Там получается сыр, там есть салатик, типа айсберг, там внутри помидорки, там внутри фаршик говяжий. Вот это вот сливочная история. Это, наверное, какой-то сливочный сыр или что-то типа того. А лепешка, как знаете что? Кто пробовал в KFC Boxmaster? Вот такая лепешка. И в целом, это вот так вот это выглядит, смотрите. Ну, это невероятно нажористо, сливочно, плямкательно, мясно-сырно, освежающе помидорно-капустно. Вот так вот это. Пробуем еще раз. Это хорошо. Цены буду здесь указывать, я забыл, сколько что стоит, на чеке не написано.
Да. Это определенно хорошо. Это определенно окей. Да. Я бы даже сказал, это еще и сытно. Наверное, вот такая quesadilla. Плюс тако. Плюс какой-нибудь напиток, и ты наелся. Я думаю, вот так. То есть я парень крепкий на желудок. Везде по одному кусочку грызу, и я уже подзабился. Но думаю, что одна вот такая лепешечка, quesadilla, плюс тако, напиток, все это дело провалится, и прям будет окей. Выйдет тебе это по стоимости, наверное, вот такой обед. $15. Прям это хорошо. Правда, это вкусно. Это очень хорошо. Это классно. Откладываем. Муравей позарился на мою еду. Не знаю, так он утащил маленький кусочек. Давай, расскажешь потом, каково оно было. Да давай уже иди. Что это такое? Я не знаю. Вот такая упаковка. Что там? Вообще, я, честно говоря, ни малейшего понятия. Но там тоже какая-то quesadilla. Какой-то такой вот большой чебурек. Вот такая штука. Запахло, знаете, чем? Запахло весной метелем отбоя. Нет, запахло, короче, блинчиком вкуснолюбов. В России они еще, кстати, живы вообще остались? Вкуснолюбовые. Или их там сместили насмерть. Вот такая вот плоская херня. Она, кстати, рвется. Прямо на ваших глазах. Ну, вот так вот. Что мы видим внутри? Внутри, ну, мне кажется, что это чисто сырная какая-то штука. Честно говоря, не знаю. Ну, давай я вот так вот ее сверну. И... Я понял. Это аналог прошлой quesadilla. Она тоньше. В ней меньше овощей. Я чувствую, тут нет помидоров. И если есть капустка, то прям редкая. Фаршик, сырок, соуса немного. И она попикантнее. Тут какие-то есть специи, которые я не до конца могу прочувствовать. Как минимум здесь есть перца побольше. И чувствуется прям немножко жжет. Но так, очень аккуратно, очень пикантно и хорошо. Лепешечка вкусная. Прям как блинчик российский. Я бы даже сказал, тут как будто бы какая-то ветчина. Но вот правда очень сильно похоже на блин вкуснолюбов. Это неплохо. Да, это лайк. К следующей позиции. Так, осталось, честно говоря, немного. Это что? Это у нас, по идее, картоха фри. Простая. Вот такой картофан фри. В каком-то... Блин, сейчас... Наверное, как-то вот так вот. В каком-то невероятном количестве какой-то... Пахнет очень жарено. Если вы понимаете, о чем я. Очень жарено. Блин, даже я бы сказал, немного непонятно. Давайте, ладно, взорвем соус. Хотя, ладно. Вот такая эта история. Очень спецевая, очень картошная. Нормально блогер объясняет? Ищак, бля. Ну, картоха фри. Еще даже хрустит. Но внутри уже размягшая. Картошка фри никогда в жизни не доезжает нормально. Это нормальная история. Большое количество специй. Это очень интересно. То есть это прям... Это может быть самостоятельным продуктом. Но попробуем соус. Соус прям теплый.
Это не соус, это просто плавленый сыр. Это не соус, ребят. Это прям сыр. Я прям вот сюда пальцем своим и... Это сыр. Вообще тупо сыр. Кстати, не могу сказать, что он какой-то супер сырный на вкус. Но вот так вот, да, сюда на базу. Ну, ребят, это вот так вот делается. И сюда эту беброчку. Аж пританцевать немножко хочется. Объясняю. Вот эта история максимально, короче, какая-то папричная. Максимально соленая, перченая, папричная. Вот такая вот она супер пикантная. Сыр немножко все это дело гасит. Я думаю, что тут не просто сыр, а там, я думаю, сыр вперемешку с сырным соусом. Вот так вот. Но это не тупо сырный соус. Ну, либо это какой-то невероятный просто сырный соус, которых я давеча, блядь, за свои 28 лет жизни никогда не пробовал. И, короче, вот этот сыр, он все это дело гасит и делает блюдо плямкательным. Это мой термин. Все, я его забронировал. Никто не имеет права его юзать. Это хорошо, ребят. Вообще прям классно. Позиция, которая, на мой взгляд, вообще никак не похожа на предыдущие. Во-первых, по салфеткам. Вот такое количество салфеток. Ну, я бы дал чуть-чуть побольше. Но, типа, ну, на мой взгляд, маловато. Хорошо, салфетки пускай будут. Вилка. Короче, это какая-то начос история. Так, тут все, балес, больше ничего нет. Вилка. Какая-то начо история. Это чипсы. Вот эти кукурузные. Которые политы каким-то майонезом. Давайте открою, так посмотрим. Аратиким тебя вазамнила. А вот отсюда. Шаг. Просто дебил. Просто дегенерат. Итак, что мы наблюдаем? Вот такое блюдо. Сырные, отставить сырные. Кукурузные чипсы. Помидорчики. Чуть-чуть фаршика. Сыр. Я думаю, это сыр. И вот эта белая история я прям сюда возьму. Вот так как... Это ранч-соус. Его ни с чем не перепутаешь. Он похож на майонез. Но с такой кислинкой сметаны. По-моему, если я не ошибаюсь, это и есть, короче, майонез перемешанный со сметаной. Вот, поэтому, что мы делаем? Мы берем, на удивление, чипсы не размякли. Они все хрустяшки также. Вот, например, картоха, она не дожила. Она стала уже такой вялой. Вот, поэтому я беру, делаю вот такую джан-историю. Вот сюда эту беброчку и... Это плямкательно. Это пикантно. Это, я думаю, сам фаршик, он такой достаточно остренький. Ну, прям хорошо остренький. Ну, как, наверное, 3 из 10. При том, что я кефирник в плане ощущений остроты. Это хрустяще. Мясно. Помидоркарно. Ранчево. Сырно. Кукурузно. Прям это хорошая штука. Это знаете как? Это вот под какой-нибудь, правда, прохладительный Моделло или... Моделло это пиво такое. Или какое-то Моделло. Или вот что-то и же с ним. Холодненькое такое, пенное. И это блюдо тоже самостоятельное. То есть в нем уже есть все необходимое. Прям pretty good, да. Ребята, блядь, как бы вам передать, что это такое? Представьте, что кальян. Все стопудово курили кальян на каких-то ягодах. Есть вот прям микс ягодный кальян. Вот представьте, что вот этот вкус, который вы ощущаете, вот такой вот он ягодно с кислиночкой,
Вот такой вот он ежевично-голубично-малиново-клубничный. Вот такой вот он. Только умножьте вот этот вот вдыхаемый пар от кальяна, не знаю, на 200. Вот настолько взрывное прям вот это ощущение. Это просто ёб твою мать. Я не знаю, сколько тут калорий, я думаю, вот здесь сахарный диабет просто-напросто. Вот, в целом, что я могу сказать по Taco Bell? Я вообще от него не ожидал такого. Я не думал, что это так вкусно. И у меня были догадки, что это такая забегаловка, где можно дешево и сердито пожрать. Салфетки все улетели. Пожрать именно. То есть, знаете, такое хрючево прям. Но нет. Нет. Это очень вкусно. Это очень интересно. Вроде бы такие банальные ингредиенты, но которые, знаете, вот ты откусил и хочется вот поплямкать их, вот посмаковать, понять, что там за вкус внутри, что за собака, так сказать, зарыта. Нет, это вкусно, это хорошо, это свежо, это пикантно, это соусно, сырно. Это хорошо. Блин, казалось бы, банальный Taco Bell. Здесь, ну, для американцев банальный. Но он меня реально удивил. Да. Напишите, на что бы еще хотели увидеть обзоры. Вот. Не забываем ставить лайки, оформлять подписки. Вот. Я с удовольствием вот такой формат буду записывать. Расскажите мне в комментариях, как вам такой формат. Что улучшить, что ухудшить, перестановку сделать. Ну, короче, дайте мне обратную связь, мне бы было, ну, дюже приятно. Наверное, на этом все. Спасибо, что посмотрели. И всем пока-пока.